Я не знаю. Вот, вот, вот честно говоря, а может быть, то, что произошло 6 августа, оно как-то что-то изменит, но я в этом не уверен. Ну, никто же ничего, в общем, мы не говорит. Нет, не звучит ни братья и сестры, ни вставая страна огромная. Это не звучит. Общая тональность спокойная. Через три дня враг будет вытеснен за пределы наших границ. Шесть дней уже прошло. 180 тысяч человек попали в категорию до да, тех, кто должен оставить свои дома. Не считая тех, кто еще не вошел в эту категорию, не считая тех, кто покинул свои дома в Белгородской области, где наконец ввели режим ЧС федерального значения, наконец ввели. Я, честно говоря, не уверен, что вот эта вот концепция о нормальности, она сработает. То есть логику я ее понимаю, я ее могу... Я могу объяснить, да я все что угодно на самом деле могу объяснить. Но я не уверен, что это рабочая схема. Вот честно говоря, что здесь война, а здесь мы охраняем государственную границу. Я не уверен, что это рабочая схема. То есть жутко совершенно картина. И ты вдруг погружаешься в ситуацию, когда город еще вот просто вчера мирный, это Россия, это условно далеко от фронта, и вдруг он становится таким же, каким был вот до этого Донецк. И это ощущение непередаваемое. И все это происходит под звуки сирены, которая сообщает о ракетной опасности. В Курске она звучит в среднем 25 раз в сутки. Конечно, ты попадаешь в состояние войны настоящей. Весь город наводнен военными, их очень много. На дорогах техника, москитная так называемая техника, когда рассосредотачивается большая группа военнослужащих на легких автомобилях и атакуют мишень. Если мишень на их пути, то есть наше укрепление, вступает с ними в огневой контакт, они не идут с ним биться, они его обходят, эту лесополосу забрасывают квадрокоптерами, минируют пути отхода наших военнослужащих и дальше их выдавливают на вновь сформированные минные поля. Вот так они делают. А это значит, у них огромное количество беспилотников, у них много новых видов беспилотников, у них работает агентура. То есть, когда ты видишь, что эпидром летит на 35 километров, тогда возникает вопрос, как он долетел. Я объясню, как. Они берут бабы ягу забрасывают в наши посадки Необходимые для пролета беспилотников ретрансляторы. И человек за долю малую с этим рюкзаком идет по маршруту, который мы сбросили, и развешивает ретрансляторы на деревьях, на столбах, расставляет там, где надо. И дальше дроны работают. А дроны ведь не только летят и падают, они встают на боевое дежурство вдоль дорог и срабатывают на, как, там, по датчикам движения, магнитные датчики там чего только нет. То есть мы видим, что Против нас масштабно и очень сильно активизировано гражданское общество Украины. Вот это надо понять. Там нет такого, что где-то пляшут, а где-то собирают дроны. Там все собрались и собирают дроны. Там все собираются и делают все возможное для того, чтобы их армия победила. Нет, нет. У нас есть другая картинка. Но вопрос в другом. Ядро какое, и кто является движимым ядром, а я в нем сказал, оно очень активно, оно мобилизовано и очень сильно агрессивно. И они совершенно другие, они на другой идеологии. Другой вопрос есть. Самый главный а почему это происходит? А нам вообще э, прости, я сейчас такой неправойменский да. термин. Для того, чтобы на чего что-то делаться, волшебный пиндель нужен, мы без него не можем. Я этот вопрос задавал всем, особенно военным. Они мне сами говорят, они говорят, мы сейчас увидели, и они говорят дальше, что мы надеемся, что и наверху все увидели, как тактическая ситуация за несколько часов становится глобальной, стратегической, угрожающей основам государственности. Да. Вот это перетекание, это произошло, как в той известной поговорке «волки-волки, волки-волки». А когда волки пришли, никто и не увидел. Сереж, а у меня нет уверенности, что у нас на политическом уровне в полной мере осознается комплексность действия нашего противника. Я здесь с тобой все-таки скажу, что наш противник это все-таки не а, Украина. Здесь нет сомнений. Здесь, э, знаешь, уши не украинские, форма не украинская, наемников много. Но, вот я тебе так скажу, что наш противник действует очень комплексно. Вот ты посмотри... Фактически диверсионно-террористическая идея, ну как бы ядро, да, рейдовое, да, оно быстро обрастает мероприятиями социально-информационного, социально-политического характера. И это я тебе так скажу, Сереж, это у них еще не все из загашника. Они достали, еще, я думаю, что они что-то достанут и положат нам на стол некие политические вещи, которые у них проработаны. Потому что если это британцы, очень похоже, что это британцы, так, американцы все-таки это костоломы. Я все-таки их изучал. А это британцы. У них сейчас тут появятся какие-то и социальные структуры, и идеи там всякие. У меня нет уверенности, что у нас в полной мере вот эта комплексность, эта объемность осознается. Нет, это ситуация, скажем, зайти во Вселидово с этого боку. Вот это намагание выйти на эту трассу. В стратегическом плане она не дает, потому что у нас очень много логистических шляхов, вот, и это особо даст. Вот, А вот на Вселидово, да, загроза. Яка може там опинитися слідово в такому оперативному оточенні, скажімо так? От Що може бути тут? Плюс це, і плюс, опять знову ж таки, там кажуть, там велика кількість людей мешкає, не всі виїхали, от, і ну, є, є куча нюансів, на які треба звертати увагу. Але ж при цьому я кажу, що е, щось мені підказує інтуїція, що їх чекає. Така дуже несподіванка буде чекати противника зовсім скоро, саме на цьому напрямку, значить, ну скажемо, до, до Курської операції ще коли не було цей, скажем цього наступу, там нашого успіху. Я вважаю, що це дійсно гарний стратегічний план. От, значить. Ворог наступав на покровському напрямку, практично на протязі там останнього місяця. Абсолютно по всі по всій лінії фронту, по всім позиціям одночасно на всі наші позиції йшли штурми. Обстріли, обстріли практично ну там відбувалось за добу, там приблизно на там, де наша бригада, там 240-270 обстрілів. До 200 там і більше були скидів з дронів. І так далі, плюс каби. То зараз, ну я так по цифрам скажу, що на зараз у нас десь за добу біля ста скидів о, і приблизно е, стільки ж е, обстрілів. От, при цьому е, штурми, е, штурми також зменшились, кількість штурмів, спроб штурму, от я кажу зараз саме про нашу ділянку, це каже про те, що ворог виснажується і. У ворога нема резервів абсолютно по всьому фронту наступати отак широкомасштабно. От е, вище у наших сусідів там трошки важче, там вони атакують зараз от, в цю точку на, на цілості, б'ють постійно, постійно, от як вона в одну боліву точку, як там бог сюди да, бити, поки там противник не зламається. От. Ну, ми не ламаємося. Ми де треба, відходимо, де треба, а теж контратакуємо, не даємо ворогу, скажем, ну виконати цілі задачі. Але ситуація напружена, гаряча, і ми віримо в успіх, ми віримо в те, що буде прийнято правильне рішення, і в потрібний момент включиться резерв. Дещо, ну і ще якісь сили, які там зможуть нам переламати їм тут у це бажання е штурмувати напрямку Покровського пишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Патреон або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.